Слева ельник, справа открытое место. И вот по этому участку подосиновики. Подосиновик розовый. Чуть левее. Брусничники. Третий. Четвертый. Пятый. О, вот это да. Двойной красавец. Вот так. Тройной. Смотрите. Ну как вам? А вот еще. Это все с одной поляны. Потерял несколько подосиновиков, а точнее три. Ну что, друзья, 16 подосиновиков с одной поляны.